В этом видео хотел бы поделиться какими своими наблюдениями в отношении задней такой вот полуступицы со своего автомобиля, которую поменял. Это оригинально, стояла с завода с подшипником вот такого вроде как закрытого исполнения. Что с ним было? Загудел на скорости примерно 40 километров, чувствовался вой, такой гул. Ну, диагностировался довольно легко. Выставили машину на яму, одну сторону вывесили, включили, дали газу, ну и соответственно слушали. Ну, он сразу, так сказать, определился. Ступицу я заменил, поставил вот такую же по исполнению производителя Коя, японскую. Эту снял, ту поставил, ничего в общем необычного. Вот эту спустя какое-то время я взял и немножко поближе рассмотрел вот эта вот часть, которая к кулаку крепится. Она именно вот получается сидит на внешней обойме подшипника вот этого. И она вот сейчас от руки у меня вращается очень легко. А тогда, как только я снял, демонтировал вот эту полуступицу, она очень туго вращалась. И слышны были перекаты вот шариков подшипника. Ну, естественно, эта часть вся была ржавая, сейчас тоже видно. Я что сделал? Взял маслица через шприц, вот сюда так проливал маленько, прокручивал. И все это потом такой эффект дало. В общем, в подшипничек туда, ближе к шарикам, к сепаратору масленица это проникло. Все, что там было старой смазки, немножко это все стало пожиже, и он стал, в принципе, крутиться, как и вот подшипник по ощущениям на новой ступице, и шумов практически вот этих уже и не слышно. Ну и мои соображения какие по этому поводу. Я просто примерно помню, проезжал, в общем, форсировал, так сказать, небольшой ручеек, но колесо туда погружалось и погружалось. Ну, не уверен я, конечно, я не смотрел в этот момент. Все-таки проезжал, старался как-то где-то там камни какие-то объехать. Ну, в общем, колесо погрузилось где-то наполовину, может чуть больше, может чуть меньше. И этого хватило, чтобы, вот, собственно, в этот подшипник попала вода. Ну и вода, естественно, со смазкой контактировала какое-то время. Перед этим я по трассе ехал, и думаю, что в принципе тут все очень теплое, если не горячее было. И смазочка это просто деградировала в момент. Ну и подшипнички, повращавшись на сухую, в общем, ступица приказала долго жить, вот эта полуступица, и попросилась на замену. Ну и видео я это снимаю к тому, с таким неким как бы предупреждением из своего вот этого опыта, такого не очень позитивного. Эти автомобили, они вот такие всякие прохваты по бездорожью, по всяким глубоким лужам, ручьям, там, грязюки, они не очень это все дело любят и к этому вообще не были созданы производителем. Кто-то, конечно, умудряется на таких машинах и хозяйство какое-то обслуживать, и на огород, и по грибы, в общем. Ну, это все так вот, до такого какого-то случая конкретного, как вот у меня произошел.
И все. И потом вот это все таким боком выходит. Все-таки это автомобиль не джип, а городская машинка для езды по асфальту. Ну а вот эти ступицы летят именно потому, что в смазку попадает вода. А так бы она еще ходила и ходила. Вот даже в принципе вращаю, никаких там шарики их я не чувствую. Просто она идет туго, с таким с преднатягом, как она и должна в принципе вращаться. Вот всего лишь добавил туда немножко жидкого масла. И смазочка размягчилась, и все, и она ходит уже не на сухую. Смазывающий эффект такой произошел. То есть если бы вот эта смазка там и ходила бы, эта ступица и ходила бы еще, я бы туда даже не залез бы. Так что берегитесь глубоких луж, не ездите по глубокому снегу, ну и не буксуйте на таких автомобилях, особенно с вариатором. Все это чревато вот такими поломками нагруженных узлов. Спасибо за просмотр всем.